Всем привет, меня зовут Галина, и я хочу отзыв оставить Дмитрию за то, что он со мной провел технику по ресурсному состоянию, точнее по восполнению даже ресурсного состояния. У меня был сложный, так скажем, период, у меня было эмоциональное выгорание, и дело в том, что вот эта вся мыслемешалка, которая не давала, в принципе, прийти в себя, прийти в нормальное ресурсное состояние, Дмитрий отозвался, говорит, давайте я проведу такую технику. И благодаря этой технике я, так скажем, успокоила свой беспокойный мозг, расслабилась немножечко, да, позволила себе немножко подыхать, позволила себе прийти в такое, скажем, гармоничное, спокойное состояние, которое дальше мне уже помогло, наверное, правильно принять решение, правильно дальше действовать, правильно распланировать свой график, что дальше делать, как дальше двигаться. И сейчас я, так скажем, наконец 100% заряжена, теперь готова действовать и двигаться вперед к своим дальше целям, которые уже поставила. Дмитрий, спасибо тебе огромное за технику. Действительно, она помогает успокоить беспокойный мозг, да, расслабить немножечко его и принять правильное решение. Спасибо огромное.